Печь-камин «Шаман» компании Invicta. Его мощность 14 киловатт, рассчитана на площадь до 140 метров квадратных. Дрова можно использовать достаточно большой длины. Здесь по линии 37 сантиметров. Снизу есть регулировка, это приток воздуха под колосник. Чуть выше у нас располагается зольный ящик и вторая регулировка сверху. Вопрос, касающийся дождика дымовых газов, он здесь есть, он располагается в задней стенке. Приток воздуха на дождик дымовых газов осуществляется с тыльной стороны печи камина.